Мама, так много хочешь сказать про ласку, про твою любовь, но, к сожалению, даже вечности не хватит. И просто я скажу, что поздравляю. Мама, с праздником тебя. Мама, желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты никогда не болела, была самой креативной и желаю, чтобы тебя окружали самые хорошие люди на нашей земле, чтобы была счастливой и здоровой, самое главное. Дорогая Венера Александровна, мама, в этот замечательный день хочу тебя поздравить с праздником, Днем Матери. Пожелать тебе, конечно, счастья, здоровья, семейного благополучия с нами, молодцами. Вот. Сказать тебе огромное спасибо, конечно же, пользуясь случаем, за то, что ты нас вырастила такими, какими мы сейчас есть. Пусть все твои мечты сбываются. Будь всегда здоровый, счастливый. Желаю тебе долгих лет жизни. Я постараюсь тебя очень сильно радовать. За твое старание спасибо тебе. Ты у меня самая лучшая, самая красивая, самая добрая, самая-самая замечательная. Я тебя очень-очень люблю. Будь такой же веселой, позитивной, живи радостно, без никаких проблем и никаких уступков. Дорогая мама, я тебя очень сильно люблю. Дорогая моя мамочка, поздравляю тебя с этим замечательным праздником. Спасибо тебе огромное за твою поддержку. Я тебя очень люблю. Любимая моя мамочка, я хочу поздравить тебя с этим прекрасным днем, сказать тебе огромное спасибо за все то, что ты для меня сделала. Я тебя очень люблю, ты у меня самая-самая лучшая. Дорогая мамочка, поздравляю тебя с этим великолепным праздником, пусть у тебя все будет хорошо, чтобы ты никогда не болела. Спасибо тебе за твою любовь, за тепло, за поддержку. Пусть твои дни всегда будут наполнены радостью и улыбками. Оставайся такой же жизнерадостной и никогда не переставай улыбаться. Спасибо тебе за все твои уроки жизни, за твое терпение и заботу. Мама, я тебя очень сильно люблю. Мама, поздравляю тебя с Днем Матери, желаю тебе здоровья, счастья. Дорогая мамуля, помнишь, как я в детстве боялась лечить зубы? И перед каждым походом к стоматологу ты покупал мне видеокассету. Через пару лет у нас накопилась целая коллекция. И сегодня я хотела бы поздравить тебя с этим прекрасным праздником. Я очень люблю тебя. В День Матери, дорогая мамочка, я хочу пожелать тебе крепкого, отменного здоровья, долгих лет жизни, понимания и преданности в семье. Я хочу, чтобы по твоим щекам никогда не текли слезы, а в груди горела радость за нас, твоих детей. С Днем Матери, дорогая! Мама!